Шановні гості, ми щиро вітаємо вас зі святом Днем місцевого самоврядування. День місцевого самоврядування відзначається 7 грудня згідно з указом президента України від 25 листопада 2000 року. Свято по праву пов'язується з державними святами доби незалежності. Сприймається як дата, що є знаковою віхою у встановленні української держави. Кожен із нас незалежно від місця проживання, соціального статусу, є членом певної територіальної громади, особливої спільноти, яка склалася не за один рік, а об'єднує громадян за особливістю співжиття на певній території. Конституції України гарантує таким спільнотам, а отже, кожному громадянину, зокрема, право на самоврядування, управління місцевими справами, і коли голос кожного зіліться з багатоголоссям громади села. Селище міста, краю його обов'язково почують і вже не зможуть знехтувати громадською думкою. Не так важливо, яку річницю ми сьогодні відзначаємо. Головне, що такий день є, бо це свято не лише депутатів і тих, хто працює в органах місцевої влади. Це свято усіх виборців, які теж зацікавлені в розвитку самоврядування. І згадуються вірші відомого українського поета Вадима Крищенка. Так, треба жити кожним днем, не відкладаючи на ботях, що має бути не обменем своїх стараннях і турботі. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати. Шановні друзі. Квіти від депутатів районної ради з нагоди святкування дня працівників місцевого самоврядування. Урочистості на честь святкування дня працівників місцевого самоврядування оголошується відкритим. Вважаємо друзі. уважаемые коллеги, уважаемые гости торжества. Примите искренние поздравления с Днем местного самоуправления. 7 декабря 1990 года стало поистине исторической датой для передовой части общества нашей страны. Именно в этот день, уже 24 года назад, Верховная Рада восстановила институт местного самоуправления, который можно с уверенностью назвать основой, фундаментом демократического уклада власти в Украине. День местного самоуправления стал профессиональным праздником всех, кто трудится в сельских и поселковых, городских, районных и областных советов, кто представляет нотысячный отряд народных избраний. Этот праздник является образцом коллективизма, образцом свободного выбора граждан, которые доверяют избранным ими представителям и наделяют их властными полномочиями. Кто бы что ни говорил, не доказывал и не спорил, но настоящая демократия возможна ли только там, где вольные, самодостаточные граждане сами себе выбирают власть. Ту власть, которая несет ответственность за все происходящее на данной территории, анализирует и принимает самостоятельно, без подсказок свыше, решения в пользу и во благо граждан, при этом полностью подконтрольно и на своим избирателям. Сейчас многие наши ученые мужи спорят о уровне демократии в Украине. И пусть они доказывают свою, но мы с вами прекрасно знаем, что самый высокий уровень, невзирая ни на что, был, есть и будет в местных советах. При всем желании вы не можете спрятаться в кабинетах или за большим забором от тех людей, с кем живете, работаете, решая при этом насущные житейские вопросы. Видя это, люди и в самую первую очередь обращаются к вам, депутатам местных советов. И спасибо вам за то, что вы и в горе, и в радости постоянно находитесь со своими избирателями. Но расслабляться каждому из нас нельзя. Нам и дальше надо добрыми делами обрадовать доверие людей. Тем более сейчас в это нестабильное время. К сожалению, история преподнесла нам очередное испытание на прочность, испытание на выдержку, испытание на преданность обществу и своей стране. И самое страшное, самое обидное, что это испытание выпало именно на наши две области, Донецкую и Луанскую. Волей судьбы родители, дети, друзья и товарищи, знакомые и соседи искусственно были разделены друг с другом. Мы снова вспомнили и услышали страшное слово «война». Главное в этой ситуации не упуститься и не упустить руки, а честно и добросовестно выполнять свои обязанности, ведя за собой избирателей, успокаивая и настраивая их на решение всех задач и вопросов, которые преподнесла нам история. В честь наших сельских поселковых советов, депутатов всех уровней, они стали инициатором всех идей, достойно отвечая вызовам истории. Это и питание солдат вооруженных сил Украины, оказание помощи им в улучшении бытовых условий. Наряду с избирателями первыми подставили свое плечо руководители сельхозпредприятий. И в общем-то проблема с питанием была решена. По мере развития АТО появилась еще одна проблема. Это оказание помощи временным переселенцам, попроще говоря, беженцам. И снова инициатива за сельскими поселковыми советами. Был брошен клич, и люди поделились кто чему. Кто принес продукты питания, то одежду, кто обувь. На плечи советую депутатов легло время решение вопросов расселения семей, предоставлением жилья и создание более или менее нормальных условий жизни. Если говорить об актуальности, то самый актуальный вопрос – это официальное представление статуса, предоставление статуса временных переселенцев, оформление документов и выплач... выплата, выплата пенсий и пособий тем людям, которые прибыли сюда из зоны АТО. И хотя основная тяжесть решения этого вопроса пала на управление социальной защиты населения администрации и пенсионный фонд, и мы благодарны руководителям и коллективам, которые действительно делают большое дело, в прямом смысле слова, давая людям надежду на жизнь. Но и справедливости ради говорим, что и здесь не стоят в стороне советы и депутаты всех органов. Можно и дальше продолжать эту тему, но хотелось бы, чтобы руководство нашей страны, президент, премьер-министр, депутаты Верховной Рады... Наконец-то разрубили этот в узел и нашли выход из создавшегося положения, чтобы в нашей стране, в нашем обществе снова восстарил мир и согласие. А все решали и творили свои, а все решали и творили свои сугубо мирные дела, строя при этом сильные, независимые государства, чтобы перешли от разговоров к делам, чтобы вспомнили, что идеология хорошо, а экономика лучше, а сытый человек больше патриот, чем голодный чтобы советы и депутатский корпус занимались простыми житейскими делами. Поверьте, у нас их немало, и прежде всего мы должны крепить экономику района. Самым главным застрельщиком в этом нужном деле являются депутаты районного совета, руководители сельхозпредприятий. Лавренко Владимир Григорович, Лавренко Александр Григорович, Ведмеденко Николай Григорович, Косяченко Александр Андреевич, Панченко Анатолий Иванович, Митин Василий Владимирович, Коваленко Дмитрий Иванович. Козленко Дмитрий Иванович, извините. Наверное, не благодаря, а вопреки всему, они руководят стабильными коллективами и с года в год, год вносят достойный вклад в развитие нашего общества. Мы прекрасно понимаем, что экономику крепить должны здоровые люди. Поэтому и медицина имеет для нас неоценимое значение. И хотя наша районная медицина периодически подвергается критике, но когда началось то и закрылась областная больница, то врачи приехали никуда-нибудь, а в Белокуракино где работают депутаты районного совета Медин Александр Александрович и Весовой Роман Владимирович. Испытание на прочность выдержала и депутат районного совета, начальник образования, отдела образования Цубкова Любовь Ивановна. Для детей, которые прибыли из зоны военных действий, пришлось в экстренном порядке готовить и открывать дополнительные классы, искать мебель и оборудование, решать проблему подвоза учащихся. Мы знаем, какого труда стоит удержать на плаву автоколону, привести и вывести людей из Глазка. С этим счастью справляется трудовой коллектив под управлением депутата районного, районного совета Усова Владимира Ивановича. А когда начались верные отключения, это сразу вспомнили фамилию начальника РЕСА, депутата районного совета Чухрая Александра Ивановича. К сожалению, мы и сегодня не знаем, как пойдет дальше ситуация именно с отключением света. Но надеемся, все-таки. Надежда умирает последняя, мы надеемся с вами на лучшее. Ни одно культурное мероприятие в районе не проходит без депутата районного совета Аполлонова Владимира Владимировича. И этот сегодняшний праздник сделан руками и творчеством коллектива, которым руководит Владимир Владимирович. Характеристику каждого можно продолжать и дальше. Но я скажу проще. Нашим депутатам некогда митинговать, собирать сплетни или писать жалобы. Они постоянно заняты полезным делом, а не пустым разговором. Под стать депутатами выступает сельский поселкой голов. Ведь они у нас все на виду. И избиратели, обращаясь к голову, надеются на положительное решение своих проблем. Ведь перед ними власть, которая имеет светлую ум, добрую душу, чистое сердце, твердую руку, трезвый расчет и напор. Люди их избирали и люди уверены, что их выбор был правильным. Не буду сегодня никого отдельно называть, скажу, что все 15 лидеры, которые достойны быть руководитель. Вот с им выступает и секретарей. Это фундамент, который является фундаментом, той веревочкой, которая связывает всю систему, и на которой, по большому счету, держится вся советовская работа. Это в основном скромные... Люди, которые без лишней суеты показывают их, спокойно делают свою работу. Примерно во всем, во всем показывают. Жукова Наталья Ивановна, Белкуракинский поселковый совет, Засименко Галина Николаевна, Шаровский сельский совет, Турбава Наталья Викторовна, Павловский сельский совет, да, пожалуй, все остальные. Связующим звеном между советами и избирателями являются депутаты сельских советов. Люди, которые не решают глобальных проблем всегда, в любую минуту готовы подставить плечо словом и делом помочь своим избирателям. Поэтому спасибо вам за эту бескорыстную работу, за вашу светлую душу, за ваше добро по отношению к простым людям. Хотя у нас сегодня и праздничный день, но не могу не сказать и о том, что у нас еще много проблем и нерешенных вопросов. Уже более 20 лет ведутся разговоры о реформировании местного самого. Было все. И концепции, и проекции, и календарные планы, и комплекс мероприятий. Но дальше говорили и грандиозных свершений на бумаге этот процесс не пошел. Страдает дело, страдает общество, страдает люди. Мы идем и смотрим Европу. Но в Европе уже давным-давно реальные самодостаточное местное самоуправление. А мы до сих пор выглядываем, что там сверху, дадут или не дадут. И живем по принципу, добрый барин там приедет, барин нас рассудит. В результате всех известных событий власти пришли новые. Нам и всему миру заявлено, что один из главных вопросов является вопрос реформирования местного самоуправления. Выборы местной органа власти в 2015 году пройдут уже по новому закону. Надеемся, что это будет именно так. А пока что из года в год мы ощущаем недостаток финансирования что больно отражается и на решении всех вопросов, жизнедеятельности вопроса, и дает почву, к сожалению, для критики наших оппонентов. Мы также соприкасаемся с несовершенством законодательной базы. Но численные законы, постановления, инструкции и распоряжения в прямом и переносном смысле связывают руки местному самоуправлению, тормозят ее движение вперед и напрочь лишают творчества. Здесь, как никогда, подходит знаменитое выражение сатириков. Всякая инициатива наказуема. Но все эти преграды не дают нам повода топтаться на одном месте. Мы все знали, куда мы шли и к чему стремились. Поэтому только вместе, только сообща, только имея общую цель и задачу, мы должны, преодолевая препятствия, идти только вперед. Желаю вам всем, кто трудится на Ниве реального служения людям, крепкого здоровья, семейного счастья, человеческой любви и согласия, мирного неба и ясного солнца над головой. И преклонной веры в то, что все, все трудности временные, и нас с вами ждет нормальная европейская цивилизованная жизнь. С праздником вас, дорогие друзья!